Вот и старость, вздохи и болячки, ноют руки, ноги по ночам. Не случайно я про это начал, все крепился, гнулся и молчал. Ранее простуды и ломота, нюх и слух отняли у меня. Полежать, поспать теперь охота, на компрессы холод поменять. Вот она, преддверие смерти осень, холод на душе, дрожание рук. И зима метельно не спросит, разорвет цепочки вечный круг. Годы, годы, как шмелины соты, пустота без меда мельтешит. Все прошло, настала непогода, памятью о прошлом барашит. Перед нами также люди жили, подвиг, героизм, высота. Мог и я, мне Бог давал же силу. Все не так, и жизнь моя не та. Жалкое верчение и мучение. Мелочные ссоры и молва. Сколько обещаний, отречений, и одни слова, слова, слова. Боже мой, уже листва желтеет. Урожай пшеницы в закромах. Кто увидит и не пожалеет, душу чью не потревожит страх. Все, почти напрасные укоры. Нет, не сдамся, я еще живу. На Христа, на милость его взоры, и увижу радость наяву. Зацветет миндали ароматы, благовоние слезных красота. Только это мне теперь и надо, в немощи отобразить Христа. 7 августа 1983 года.